On the 26th of April 1986, Unit 4 at the Chernobyl nuclear power station exploded. It was the worst nuclear accident in history. The explosion blew open the reactor core, releasing 90 times as much radioactivity as the Hiroshima bomb. The Soviet government's first response to the disaster was to impose a news blackout. For 5 years, they have sought to conceal the full consequences. Only now is the true scale of what has happened coming to light. The children of the region are falling ill. New illnesses are appearing which baffle the doctors. These children are suffering from a form of baldness doctors have not seen before. It is resistant to treatment. No cure has been found. The director of the hospital in which these children are treated did not wish them to be filmed. She denied they were there. Under pressure from Moscow, the Soviet medical establishment is reluctant to blame Chernobyl for the growing health problems of a generation of children, the legacy of the explosion 5 years ago. В эту ночь я была на дежурстве. Еще перед дежурством меня какое-то охватывало такое чувство или предчувствие, может быть, беды. И вдруг раздался взрыв. Вот именно такой резкий взрыв, я даже на минуту, у меня потемнело в глазах. Смотрю на небо и не могу понять, какое-то такое свечение. Такое свечение, как в какой-то сказке Змея Горыныча. И у меня вдруг появилась вот такая мысль. Думаю, я же такое видела. Вот по телевизору, когда показывают, например, или какой-то спутник отправляет. Вот самый настоящий вот этот вот ядерный взрыв, вот этот гриб, ядерный гриб. Все, Саш, туши, уходи. The radiation level on the reactor roof was enough to kill a man in minutes. The explosion was so powerful, it blew the reactor's 2,000-ton steel lid clean off the top of the core, littering the roof with intensely radioactive pieces of graphite. When the robots broke down because of the extreme radioactivity, men were sent in to clean up the site. They were not volunteers. They were picked up off the streets and press ganged onto the roof. These men had 90 seconds to complete a single shift. After that, they had to leave the area completely. In those 90 seconds, they received their maximum permissible lifetime dose of radiation. The
The men were sent home and forgotten. Of the 800 men who were sent on the roof, survivors put the number of dead at 350. They do not figure in any official casualty lists. The men were sacrificed because there is a chronic shortage of electricity in the Soviet Union. The authorities were desperate to keep the other three reactors at the station open. Chernobyl power station still produces electricity. It never closed. In all, 600,000 men were drafted in from all over the Soviet Union to help in the cleanup and decontamination of the region. Although the official casualty figure now stands at 250, more than 5,000 people are thought to have died so far. Как раз в эту ночь, с 25 на 26, находился на дежурстве. Сидели в пожарной части, играли в шахматы. Поступил сигнал тревоги, мы выехали, быстро собрались, выехали на машине на место загорания. Когда мы уже подъезжали, мы увидели, что горит, что часть реактора развернута, вывалена стена и горит крыша. Везде, там где-то еще горело в нескольких местах. The first fire crews on the scene were completely unprepared for a major reactor fire. They had no proper protective clothing against radiation. Когда мы приехали туда на место, видели какие-то куски бесформенные. В середине с дыркой. Он сказал, что это графит из реактора. Значит, разрушена активная зона реактора. Что здесь должен быть приличный фон. Что может быть опасно в большой степени для здоровья. Некоторые подходили, отшвыривали его ногой. Но чтобы не загорелись... Он был горячий, чтобы не загорелись колеса машин. Плавился асфальт от него. Отбрасывали ногами некоторые. Один даже схватил рукой, хотел посмотреть, что это такое. Вот, этого сейчас нету. Умер. Степан Комар умер 4 сентября в этом году. By 5 a.m., the fires on the roof were under control. The first dosimetrists arrived. Начали мерить. Фон оказался настолько большим, что невозможно было замерить. Фон от нас там. Частички пыли, графита. Пришел дозиметрист, говорит, что же я буду мерить? Мой прибор уже давно опасную черту приступил, скажем так. Потом, первое, что было, это очень сильная усталость. Начинало подташнивать, хотелось где-то сесть, лечь, отдохнуть, обо всем забыться. Начинало гореть тело, лицо. Люди теряли сознание, начинались рвоты, и по одному, по два забирали в санчасть, оттуда подъезжала скорая, оттуда уже переводили в больницу. Было очень много больных, очень много больных. И некуда было их госпитализировать. Поэтому мы даже этих больных ложили матрасы на пол. Эти были больные, очень бледные, и у них была рвота. И у нас такая была какая-то мысль, как вроде бы произошло, ну, массовое отравление. Two miles from the burning reactor, the 50,000 inhabitants of Pripyat woke to a normal Saturday. Life in the town went on as usual. И муж был дома. Я стала ему рассказывать, что что-то случилось на станции. Но он мне не поверил. Говорит, подвел к окну и говорит, смотри, люди идут на пляж. Он, соседи, дети пошли играть в песочек. Я увидела, стоит бронетранспортер. Меня это вообще ужаснуло. У меня такое какое-то ощущение, что, думаю, чему он здесь? Зачем он стоит? Что... Какая-то война. Потом, смотрю, множество народу выходит в военной форме.
Ну, я различия немножко знаю, форма генерала, он так еще рукой провел и сказал, вот здесь будут проходить автобусы. Меня вообще охватил ужас, думаю, что же такое произошло, что же будет? The flashes on this film are caused by radioactivity. By Saturday evening, radiation levels in Pripyat were intense. But it was not until 12 hours later that the bewildered population were finally told what had happened. Внимание, внимание! Уважаемые товарищи, в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Сегодня, 27 апреля, начиная с 14:00 часов, возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты Киевской области. Believing that they would be away for just a few days, the people of Pripyat packed their bags and boarded the buses. They were never to return.